Всем привет, и я тут качался. Может завтра видео, если наберете 7 лайков, про симулятор качка. И я хотел снять фрагмент, как я покупаю холодильник за 355 тысяч. И, кстати, ребята, может быть, я накоплю 1 миллион, да, может быть, но 500 тысяч я точно накоплю. Может быть, я прокачаю генетику. Вот я качаюсь, продаю. Простите, что так лагает. И вот, сейчас я буду покупать холодильник за 355 тысяч. Вот, раз, два, три. Ура, у нас холодильник теперь. И он сколько дает? Интересно, кстати. Это я вам так показал, чтобы вы знали то, что я это купил. Он, кстати, нам дает по... Сколько? По 1100. Ничего себе, я так очень быстро прокачаюсь. Вот я вам показал. Может завтра видео, если наберете 7 лайков. И может я завтра накоплю 500 тысяч монет. Или даже 1 миллион. Давайте вот вам показал я. Купил холодильник, сейчас буду качаться. Всем спасибо, всем пока.